Друзья, к нам приехала Audi с проблемой со стуком задней подвески. Перепроверили все. Когда побежало масло с заднего амортизатора, и он поставил Бильштайн. После этого 4 месяца он проездил на этих амортизаторах. Со стуком не могли найти причину. В чем причина стука? Мы нашли, что дают пропуски амортизаторы, хоть они и Бильштайн. Проверяется легко, когда у нас снят амортизатор, мы за шток опускаем до серединки и начинаем немного рывками делать вверх-вниз шток, и слышен пропуск в работе амортизатора. Он сухой, он не бежит, но при этом внутри он стучит. Вот так вот Бильштайн надежный не работает.